Ты не поверишь. 2 недели назад познакомился с Тянкой, няшно общались все это время, и вот вчера она пригласила меня к себе домой. Ну я естественно согласился. Договорились на 10 часов. Я пришел, вручил ей цветы, все как полагается. Она пока делала чаек с вкусняшками, а я сидел в ее комнате за компом и скроллил ВКонтакте. Сидел и вдруг понял, что ужасно хочу срать. Ну, думаю, я к Тянке пришел, срать нельзя, а то скажет, что я свинья и бана и не даст. Сижу, терплю и продолжаю скроллить. Тут отрубается свет, что неудивительно, там проводился какой-то ремонт и какой-то мудак, видимо, задел провода или что-то типа того. Она с кухни крикнула, чтобы я пришел и взял свечку, не в темноте же сидеть, и сказала, чтобы я шел в гостиную, мол там стол стоит, как раз там почаевничаем. Я зашел, сел, но в окно светили фонари вдалеке, так что я решил свечку не зажигать. Ну сижу, значит, а срать еще больше хочется. Я смотрю, а за креслом тень собаки видна. Мне говно в мозг окончательно ипнуло, и я решил насрать рядом с ней и сказать, если что это нагадила собака. Так и сделал. Минут через 10 она пришла в комнату, поставила вкусняшки на стол, зажгла свечки и все такое. Через минуту она начала чувствовать запах говна, а я как раз сидел спиной к креслам, чтобы было не видно, если что. Сначала она подумала, что это канализация, рядом с окном канализационный люк, но через 10 минут, когда вонь была уже невыносимой, она решила посмотреть, что там за окном, может там говно по земле плавает. Она подошла к окну, но ничего не увидела. Начала разворачиваться и села опять за стол. Тут включили свет. Она начала искать в комнате то, что может так вонять, зашла за кресло и прикрикнула: «Лимон, здесь говно». Ну я начинаю к ней подходить и говорю: «Это, наверное, собака». Когда подошел, увидел, что собака плюшевая.